Так, доброго ранку. Футбол. <къех> вчера было футбол море. Топовый футбол. Ну, начну с э, Апл. Ливер, Ньюкасл Юнайтед. Ну, вчера блестал Флориан Вирс набирает свой оборот. И Юго Икитики мой любимый. Длинных я люблю, <къех> таких как Вольтамаде и Икитики. Экитики, не рекитики таки, а экитики. Жикарный чудак. Классное приобретение. Ну, они разорвали. Вирс экитику запускал. И тот убегал и делал дело. 4-1 без вариантов. Челси отскочил. Летели они этому в схему. 2-0. Беспросветно. Хороший у Челси вот, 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 в эсхеме Боуэн. Видите, этот, что пришел, португалец, оживил команду. Хороший тренер, умеет работать. И Челси до 57 минуты летели 2-0. Потом Жуан Педро, как обычно. Кукурелли там пересматривали 10 минут. Засчитали его. И в самом конце Энсо Фернандес на 93-й минуте 3-2. победа Челси, как я говорю, выиграет. <coughs> ну, видите, прогнозы это такое дело. Так, что там у нас еще? А, Лиц. Ну, Лиц Арсеналу влетел в одни ворота. <coughs> у Арсенала вот эти угловые, как пенальти. Зуб Субименди, Автогол. <coughs> Диокереш хороший мяч забил прострел замкнул. И Габриэль Жезус. Видите, мы списали все Иисус, а он молодец. Уверенная победа Арсенала. Я думал, что все-таки лиц. Ну, лица не дома в порядке, а. Спасибо зарядке. Они что-то так нахобучили их. Волки, Бормут. Ну, Бормут играл от обороны. Забил свои красивые мячи. Волки не взлетели. Крупи и Скотт на 91. Ну, они, принцип такой. Первый мяч забиваешь, потом от оборонки улыбаешь до 91 минуты, потом опять запил Борму чуть-чуть ожил. А то был права у них такой, что мама дорога. Распродались хорошо, а Брайтон Эвертон... Ну, Брайтон выигрывал, как я и предполагал. Э, Паскаль Гроз забил. А на 98 минуте этот длинный Бетукнал Извиняюсь, это не ругать, это фамилия. <coughs> Замкнул передачу, отскочили. Эвертон тупо отскочил. <coughs> так, что там еще было? У нас... Пуша Брайтон дома хорош. Астон Вилла, -Брэнфорд. Ну, будет битва. Надеюсь на победу Астон 2-1. <coughs> Майн Юнайтед, Фухем. Будет битва. Не, легкой прогулки не будет. Майн Юнайтед выиграет 2-1 а то может и Форест Кристал Пелос, будет битва, Форест выиграет 2-0. Форест задышал, побежал. Бразильцы Фореста нормально. О, Тоттенхэм, Ванчестер Сити. Я сегодня на заставку поставлю Югу и Хитики. Тоттенхэм, Мансити. Ну, Тоттенхэм в порядке, Мансити хорош. Будет битва. Выиграет Мансити 2-1. Сандерленд Бернли завтра будет битва, я думаю, ничья будет. Так, серия Эй. умирающая серия. Калья Верона, как говорил, 4-0. Но они там их разорвали. Одни ворота. Верона вчера ужасно было. поле выиграл у Фиала, как я и говорил. Э, Вергара забил Гютерес. Ферентина Сах... Манор Соломон, помните такой белого шахтера? Сократил, но не алю. Ты на должен был выиграть по-любому. Писа <coughs> проиграла Сосова. Долго били на равных. Могло быть даже 2-2, но в свой момент не забили, а Сосова забила. На правом фланге там неплохо так полю один. Хочется отметить в схеме у этого хлопца просто чумовой. Сейчас специально возвращусь. КПЛ. Просто у Матова его надо забирать. Но я думаю, он больших денег будет стоить. ВСХМ. Левый атакующий хав. А, бля, муха, не. Сейчас, сейчас, сейчас. <coughs> Пардон. Ну, такой крепыш. Косички заплетенные, черношкиры. Ну, такой а со световыми включениями на коже. Осветленный. Как же его, господи. Вот, вот этот Кресенсио Саммервил Чумовой чудак. Так. Э, что там еще по серии А? Так, сейчас посмотрю. Euh, так, сегодня Тарина Леча. Ну, я думаю, Тарина сегодня выиграет 2-0. <тарина> Пора. Кома Аталанта. Будет битва же соседи, два города рядом. <тарина> Там от Аталанты до Кома ехать минут 25. 7 евро билет. Посидите Аталанту, не пожалейте. Читальто, красивейший город. Uh, мой любимый город в Италии. Таланта. Бергама. Кома Таланта. Если стоишь на этой горе, то справа стадион. Там, кстати, у них был лучший игрок тогда, когда я был. Вот этот чудак, что он в металлисте играл. Маленький. Ой, ну, я думаю, ничья будет. А Таланта тоже в порядке. Хотя Кома молодцы. Та то таке предлагает мне. Потом послушаю. за Интер будет битва. Но ну, я думаю, что Крим... и Интер выиграет 2-1. Парма Ювентус будет битва. Выиграет. Ювентус 1-2. Оденеза Рома будет битва. Выиграет Рома 2-1. Багония Милан. во вторник аж. Да ну такой матч равный, ничейка. У Алига. Ну, Барселона порвала вертикальные середины поля инсайдов <coughs> эти передачи. Запускали Ямаля. <coughs> Ламин Ямаль первый забил, потом Торрес. А перед этим Эльчи сравняли. И Рашфорд в конце. Хочу отметить этот сезон многих, таких как Жезус, Рашфорд, которые воспряли. Рашфорд вообще меня покорил мое сердце. <coughs> Леванта Атлетика Мадрид 0-0. Ожидал от Атлетика больше. А Сасуна Вильярял была перестрелка. Одни забивали, другие сокращали. Ну, как обычно, Анте Будимир забил свой. Ну, такой, мне он не нравится, но Иван Перишич на Милимал, как я его называю. Вчера хороший у Городницкого слушал подкаст про Иска, позывной кабанчик, но он с лишним весом был. Это мой любимый игрок, в реале незаслуженно его обижали. Пятикратный победитель Лиги Чемпионов, человек, который творит шедевры. Я таких коротконогих просто тащусь. Желаю ему воздоров... выздоровления. В реале Бетис. Офигенный игрок. Реал Веда выиграл у Жироны, наши не взлетали. Ну, а Веда забили один мяч. Надо выигрывать таких команд, как Овьеда. И что? А сегодня Реал Мадрид, Рая Валикана, Реал Мадрид победа 3-0. <coughs> Реал Бетис, Валенсия. Реал Бетис выиграет 2-1. <coughs> Хитафе, Сельта. М Видите, он в Реал Бетис возвратился, вывел финал Лиги Конференции. <coughs> ну, этот... Иска. Я его еще помню по Малаге, как он блистал. Ради таких, как Иска, я готов ходить на стадион. Я готов целовать песок, по которому ты ходила. Хитаф и Сельта. Хитаф и Сельта. Ничья ближе. Атлетик Бильбау Реал Соседат. Это ж соседи будет битва. Я думаю, Атлетик Бильбао выиграет. Надо выигрывать. Братьям Уильямсам надо забивать мячи. Мальорка, Севилья, <клёх> ближе ничья. Так, Лига 1. Монако разорвал Рен. Ну, Рен вообще не взлетал. <клёх> Монако и так, и так, и так. Вариант выиграл Нанта, как я и говорил. <клёх> и не благодарите. Сейчас идет финал Австралия Open. Этот... Испанец молодой с Джоковичем рубятся. Первый сет выиграл Джокович. Так. Париж Марсель видел. Марсель вел легко 2-0. Но ну, Париж в самом конце отскочили. Сын Арно там целовал всех, обнимался. Ну, молодцы. Так. Леон Ли. Ну, я думаю, будет битва. Ближе Ничану. Или Леон 2-1 выиграть. Дети Ильона покорили мое сердце. Анже Мец. Ну, я думаю, Анже сегодня выиграет 2-1. Надо выигрывать. Ница Брест. Или ничья, или победа Ницца. 2-1. Ница в этом соне, конечно, днище. Тулуза Асер. Татуза хорошо, думаю, играет. 2-1 выиграет. Страсбург ПСЖ его буду смотреть. Там же наш этот на скамейке сидит за барной Илья. Может, сегодня выйдет. Ну, будет битва. <laughs> Топ-матч, я считаю, лучший матч выходных. С разбор порядки. Ближе ничья. Немецкая Бундеслига. <laughs> Гамбург, Бавария. Как я говорил, по одному. Ну, ничья. Бавария далеко идет, им особо ничего не надо. График плотный, надо отдыхать. Гамбург заслуженно сыграл 2-2. Помню, они в Днепре играли. Венглинский как раз забил тогда. Так, Олег, а я знал брата Сашу хорошо. Да и Олега знал так чуть-чуть. Хофенхайм, Юнион. Ну, Хофенхайм порвал, как я говорил, 3-1. Айнтрах, Байер, видите, Байер. Ну, Байер легко разобрал этого. Франкфурт. Думал, что будет ничья. Вердер, Боруссия, Менхайгладбах, ничья, молодцы. Боруссия, берется за ум. У них то три матча хорошо, то четыре провал. Там наш до Степанов перешел в утрех, считаю это правильно. Желаю ему рвать и метать. Потому что он пока что-то он стух. Так. Штутгарт Фрайбург сегодня. Я думаю, Штутгарт выиграет. 2-0. Борусия Хаденхайм. Я думаю, Борусия 2-1 выиграет Хаденхайма. Так, Бенфика грає сьогодні з Тондела на виїзді. Ну, я думаю, їх бджахнуть, джахнуть ту, Без варіантів. Ну а так в принципі все. Всім хорошего дня. віримо в лучшее. За підтримку буду вдячний описі.